Выступление узнала, что у нас судьи сдают экзамен, и все. Но у меня вопрос любой, а контент этого экзамена, а кто составляет этот экзамен? А насколько независимых составители этого контента? Тут очень много прошлого э, таких важных вещей. И мне кажется, что тут все шаги достаточно быть продуманные, взвешены, и тут общество должно работать сообща, как система. Социальный институт нашего суда, правосудия, другие вещи, политики, общественные организации, чтобы сделать так, все-таки у нас проблема, понимаете, когда в нашем обществе вообще социальный институт доверия заменили договоренности, это стало убивать все остальные социальные институты. И вот как сделать, чтобы этого не было? Спасибо за внимание. Я надеюсь, что я вас не утомила. Если у вас есть вопросы, я с удовольствием отвечу на них. Пожалуйста, как говорят, заключание welcome. Елена Если можно, у меня вопрос. Я так понимаю, что результаты социологических исследований зависят от того, каким образом поставлен вопрос, насколько корректно, конечно, безусловно. Но, понимаете, опять-таки еще зависит очень не только, как поставлен вопрос, и методики, как сформирована команда людей, которые собирают все эти вопросы. Потому что, знаете, вот у меня тоже был опыт, я увидела свою коллегу по институту судебных экспертиз. У меня тоже был опыт работы в, в, в институте Бакаревса. И я помню, я попала в зону. Вот. У нас там были лекции профилактические и так далее, я там проводила одно исследование. И вот я увидела, что никакая социология там не работает. Никакие методики там не работают на этапе. Люди настолько не доверяют никому и ничему, что можно только работать. Психологические методики тоже существующие животное, или, допустим, тот же тест Росшика. Вот, а они, просто они врут, они, они не отвечают, и все. Поэтому проследить, насколько ты получил релевантные данные, все зависит от того, кто у тебя грамотно подготовлена команда интервьюеров. Насколько они понимают, что и как, спрашивают. Потому что в Америке команды интервьюеров могут ну, ну, тренировать, это видала, несколько месяцев. Он нас сказал, да, и годы. Он нас сказал, все, уже готово, все, каким образом это все собирается, непонятно. Дальше это все транслируется, выдается за научное знание, мнение экспертов, истину в последней э, инстанции. Там расшатывается социальное общество, простите. Люди все нас несут ответственность. Я помню одну очень буду говорить ее имя, уважающую социологическую организацию, которая якобы проводила опрос жителей Крыма, как они относятся к отделению Крыма, к союзу с Россией, к Украине и так далее. Ребята, там совсем поминалась ситуация, и все. Они что, скажут все правду, как? Они проводили телефонный опрос. Я там они заявили. Я не хочу дальше это говорить, но вот пример для того, поэтому моя профессия, мне кажется, еще больше кризиса, чем ваша. У мене ще є запитання, вже до експерта по соціології. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що більше впливає на рівень довіри до суті? Власний досвід людини чи інформація, яку вона отримує з засоби маси інформації і від інших досвідів? Я думаю, залежить конкретно від чоловіка, якщо чоловіка був опит. нарушения, он будет, конечно, влиять больше, чем массовая информация. Человек, когда сам проходит, он всегда сам больше оценивает, чем дает картинка медиа. Поэтому вот эти данные по уровню доверия к людьми, которые обращались в суд, и людьми, которые не обращались в суд, они критические. Я не помню европейские мониторинг да, был вообще общество, там не было только людей, которые имели уже контакт с судебной системой. Вот, мне кажется, что непосредственный контакт на точку зрения будет влиять больше. Коллега, может быть, я думаю, еще запитание, потому что мы будем дальше двигаться. Там, пожалуйста, зал и микрофон. Судья Харьковского полицейского суду, папа, что-то есть, Станислава. Скажите, пожалуйста, при проведении социологических вопросов, Це звертається увагу на питання і відповідь. А чи запитувалися респонденти, які давали відповіді відношення mm -hmm. до суду? Чи були вони позабачали, чи відповідачами? чи їхні позови задовольняли, чи не задовольняли? Знаєте, там було це дуже обширне ісслідування, там була одна та і втора категорія. Я, вона є в інтернеті і є на центрі розвитку, ямський 2013 рік, ви посмотрите, там було... включены результаты первой и второй категории, если я не ошибаюсь. Так, спасибо. спасибо. Еще будут вопросы? Э, ну, мое небольшое, пока может созреют вопросы, мое небольшое наблюдение. Я сама лично проводила свой личный маленький социологический вопрос. Поскольку у нас самые э, обизнанные, осведомленные люди по общественным настроениям, одни из самых, это таксисты, да? Так вот, на протяжении так, нескольких лет, пользуясь они любят поговорить о политике, потом я задаю аккуратно вопрос об отношении к судам. Все 100% таксистов сказали, что отношение негативное. А потом я задаю вопрос, а были ли вы в суде? И только два человека, мне сказали, что они были в суде, из таксистов, по вопросу расторжения брака. Я говорю, и, и что, как пришло ваше разбирательство? Ну, там мы вот, говорю. А чем сформировано недоверие? Половина. Я, я, я не знаю. Не могут но Очень они хотят, они влияют на оценки и на восприятие и так далее. Плюс, естественно, медиа тоже свою лепту вносят все это, вместе усиливает эффект, получается, я понимаю, как специалист специалисты теории коммуникации, эффект СНН, усиленный эффект воздействия на целевую аудиторию. И оно идет все так дальше. Понимаете? Ну до какого-то, ну когда уже один процент, это совсем тревожный показатель, вот со по всех сторон ты вот, понимаешь, нужно что нужно физически и что-то делать. С другой стороны, вы знаете, когда показывают эту систему иллюстрации, как, что проводится. Все это тоже отнюдь вещи, которые не способствуют как бы, выработке в обществе доверия тому или иному социальному институту. Вообще, не только в суду. Я говорю только свое личное мнение сейчас. Добрый день. Я вам очень благодарна. И добрый день, уважаемые коллеги. Я судья высшего специализированного суда Украины по рассмотрению цивильных и криминальных справ, с секретарь палаты по рассмотрению криминальных справ. Очень благодарна за выступление, потому что это немножечко иное, чем мы слушаем в и... Киеве, слушаем в том числе да, и на форумах, которые с молодыми юристами, на форуме с молодыми адвокатами. Меня приглашают достаточно часто, и если я свободна, я всегда на них с удовольствием хожу. Но у меня возник такой вопрос Скажите, пожалуйста, Учитывая науку социологии, учитывая те проблемы, которые возникли сейчас, так скажем, в отношении доверия к судебной системе, совершенно разные подходы к исследованию да, этого доверия, не планировала ли Ваша служба провести такой опрос, анонимный только опрос однозначно, среди судей разных институций, именно доверие судей к судебной системе, с точки зрения того, желали ли они, ну, не в прямом смысле желали, а если бы они оказались участниками судебного рассмотрения не на стороне судей. Я думаю, что это было бы довольно интересное исследование для того, чтобы еще один аспект увидеть этого с точки зрения сегодняшнего дня. Здесь, условно, вы знаете, я считаю, что это первоочередная задача, чтобы я бы сделала как решение, вот, допустим, этого семинара, я бы обратилась Социологической эм, ассоциации Украины, которая возглавляет ректор этого университета, с просьбой проведения такого исследования. Потому что я думаю, что компетентный можно поговорить с институтом социологии, с Евгением Ивановичем Головахом, который является замдиректора по науке, если будут какие-то деньги на проведение, исследований, это было бы очень интересно, что тут вряд ли будут работать опросниковые вещи, но скорее чтобы будет глубинный интервью, специально такая есть методика, которая фокусирована интервью, которые могут показать эту картину, потому что вопрос доверия это достаточно сенситивный вопрос. Опять таки, доверие настолько глубинная категория, ну да, доверяйте, что такое доверие. Вы понимаете, как бы, э, какие ценности за этим стоят и так далее. Но такое исследование, их нет, но их надо проводить. Более того, сейчас социология гораздо больше вовлечена в политику, чем проблемы социального общества. Это не есть хорошо. Отсюда и системный кризис самой социологии, ее компрометация, потому что все гоняются, за, чтобы заработать деньги. А государство на уровне общественных мониторингов этого не делает. Это очень большая проблема нашего государства. Есть, допустим, та же Россия спонсирует социологические исследования по всей стране относительно уровня да, доверия к средствам, массовой информации и так далее. Но раньше как было, любые уважающие себя европейские государства это делают. И у нас таких исследований на уровне мониторинга всей страны нету. Они должны быть, они тоже должны быть, я возвращаюсь к общественной диплению. Выведены из статьи, чтобы никакая политическая сила, никакая экономическая не влияла. У нас есть защищенная статья о бюджетах, которая может быть потрачена на такие Спасибо, Елена Игоревна, Еще будут вопросы? Все. Я извиняюсь. Судья Кристианского суда, разводского спечения. Скажите, пожалуйста, а как учитываются данные социологии и данные, данные судебной статистики, сколько судебных решений обжаловалось? Насколько я знаю, что обжалуется достаточно малый процент тех техных решений, которые выносятся суда. Вы знаете, на самом деле, к сожалению, есть считанные социологические исследования, которые смотрят, что проходит после суда. И как, допустим, осмотрите? Вот, опять-таки, я тоже, так же, как предыдущему спикеру, кто меня спрашивал, вот, я считаю, что это должна быть разработана система специальных таких социологических исследований. Это крайне важно, Почему? А, почему, а почему иначе... это не проходит? А иначе, что вы говорите? Почему это не происходит? Почему а общество считается, что это неинтересно, потому что у нас делят власть, делят портфели, все что угодно. Понимаете? Кроме таких насущных проблем, которые, ну, извините, к сожалению, потому что у нас все это связано, я сначала докладываю, с нашей политикой. У нас система судебной власти не является так абсолютно независимой. Эти, если бы она была независима, вы бы сами были заинтересованы, и, эти исследования были действительно исследования, и Все. Вы могли сами распоряжаться деньгами, сказать, вот это мы проводим, мы даем. И дальше следуем. И мы знаем, кто как бы компетентный чем кто может пройти компетентный специалист. Понимаете, о чем? такой вопрос? А этой системы нет. Понимаете, на Что жизнь. система, общем, система, система судебная, она есть. Нет, я, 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 Понимаете что вопрос? Никто не учит, никто не говорит о том, что фактически те люди, которые работают в судебной власти, они ну, наименее аполитичны. Почему? Я задавал себе вопрос: но почему вот так вот все происходит? Понимаете что вопрос? Те люди, которые там работают, которые стали студентами, они прошли достаточно свою жизнь на такой школе, это было очень сложно и все такое, они, как правило, представители самых, что не самых простых. Санкции это самые практически самые простые э, свои общества. Понимаете, почему? И никто их не ловил. Не политические партии практически. Они могут может быть. Может быть, они могут там как-то кого-то знать. Но вместе с тем, понимаете, что вот. вот. И когда такое происходит, честно говоря, то почему-то говорят, что думает народ. А почему не говорят, а что надо народу? Понимаете? К сожалению, таких исследований если спросить... Ну, если вы начали заниматься как... политикой, вы очень грамотный, очень достойный человек. Просто, ну, это такая большая. Да, Может быть, нужно да. говорить о том, что надо народу, а не то, что говорить надо. Да, спасибо. Спасибо, спасибо большое. Так, ну что, мы определились, что данные социологических исследований напрямую зависят от того, кто спрашивает, да, кто финансирует эти социологические исследования и каким образом сформулировать? Можно просто пример? Вот я просто забыла, я шла на передачу и совершенно случайно я участвовала в понедельник встречи с Егором Собором в ходе иллюстрации и так далее. Он приезжал в Харьков, вот встречались, там оставали газеты. И вот первая вот я беру газету, вот просто принесла, показываю статья, случайно открываю, мне тут вообще поставили, интересовала. И вот читаю. Одним а, миромазом называется. 72% украинцев не доверяют судам, у граждан накопилось внешнее недовольство под действия коррупционеров бездействия судебной системы. И вот это остается спонсировать на фонд Петровки. Лучше не меньше, как бы. Ну вот, и раздается всем участникам, да были пустоты, представители общественных организаций, все это газета. Вот это просто как пример, смотрите эту статью, пожалуйста, влияние средств массовой информации на наше общество. И просто так представляется, спасибо, все, я... Спасибо большое, Елена Игоревна образом, еще один вывод, то, что я для себя подчеркнула, то, что медийный фактор, он все-таки играет очень большую роль в формировании доверия. Спасибо большое. Мы, скажем так, определились уже, что мы имеем на данный момент. А теперь я попрошу Максима Житко, кандидата психологических наук, доцента Национального аэрокосмического университета имени Жуковского, магистра правления Проект это программа.